Фу. Короче, раз, два, и вон третья. Теплица. Это все задача на сегодня. Блин, офигеть, здесь пахнет смородиной. Ну, блин, я не отличался особо нюхачеством. Понюхай вот здесь вот, даже у кустов. Прикинь, я тебя обманул, а сам бах, и тебя накроет снегом. Я шучу. Пахнет смородиной. Варя умеет говорить по-русски, просто не на камеру. По-русски. Паузки приговаривай. Все, спасибо. Самое неудобное оружие, ёбнутый. Уже убили давно. А будем баню чистить и дом? Да, все, нажми. Выкакать? Да. Выкакать? Нет. Вы куда? Чинить. Срать? Нет, чинить. О, блин. Ты сказал, я буду молчать. Ты сказал, не нужно. Ну давай уже помолчим. Сумасшедшая. Подожди сейчас. Зрители уже отвели. Уйди. От чего же зрители, когда тебя увидели, сказали мне, вот так пиздец. Сам себе режиссер песни. Ну все. Давай. Или да мою тоже. Так подожди, давай я скину сначала. У меня с собой рулон туалетной бумаги. Все, дай я скину вот здесь вот сейчас, и ты залезешь, ты сможешь хотя бы зацепиться. Я стою. Давай. И отходи. Так, где тут вообще конец? Ладно. Давай. Где уже? Улик. Ну где уже? Ну давай, ты нормально все. Ну где уже? А у меня перчатки новые, ну в тех. А зачем ты в этих? Которых три. Руку давай.
Ага. Снег, снег, блядь. Сейчас подожди. Блядь, здесь снег. Сука. Бля. И чё? Поехали. Давай. Ну вспомни все игры, которые мы проходили про Лару Крофт. Как она прыгала? Давай. Давай-ка. Так. Ну так она не делала, конечно. Да подойди ты ближе. И давай, херак. Валя Крофт, покорительница бань. Давай быстрее лопату. Ну, Ларька наворачивает. Тут даже можно не упасть. Короче, так это все медленно. Все равно вдвоем лучше. Но я вот ту все-таки не осилил теплицу. Бог меня простит. Зря дорожку делали. Надо было еще натаскать дров. Блять. Ты что? А прыгнешь потом? Прыгни. Какой-то проход к дому снежного человека. Папа, я не свалюсь? Блин, так страшно. Давай. А как? Ну просто скатывайся и все. Я боюсь. Да давай. Погоди-ка, ты прыгала. Все? Да. Давай. Не очень приятно. Снег пошел. У тебя лицо в саже. Снег пошел. Блин, сука, он только почистил. А я в них приехала. Давай. Я в них приехала. Снимай. Только возьми за ручку. Давай, Леша. Только прыгни подальше. Может быть, я решусь прыгнуть тоже. Ну ладно. Вообще кайф. Давай. А я боюсь. Чего? Давай, прыгай тоже. А камеру что? Камеру мне давай. А тут жесткий снег? Нет, он прекрасный, мягкий, отличный. Давай. Мамочки. Часть вторая. Иди поближе. Чтобы рядом как будто бы антиба. Давай, давай, давай. Варь, вот сюда прыгни, тут просто дико мягко, давай. Ну. Давай. 3, 2, 1, вперед. Да прыгни, Варь, я боюсь высоты, и я прыгнул. Ну, просто бряк и все, тут лететь полметра, тут реально полметра. Давай. Варя. Ну, быстрей. Классно было. Давай руку. Я тебе дерну. Ну,
прыг и все, блядь. Там сильно больно? Там очень охуенно, там мягко, дико, давай. Вот точно? Да, клянусь. Мамочки! Все, не хочешь? Как сложно умирать. У меня девочка вообще неадекватная. Почему? Ну, потому что ты не в себе капитально. Все. Сюда едем, такие все, ой, как будет клево, как будет клево. А потом приезжаем и вспоминаем, как не клево, когда ты каждый раз, каждый час встаешь. Ну, я встаю. И, сука, подкидываешь дров, потому что очень быстро все сгорает, и дом просто нахер остывает за секунду. Вот, и я, кстати, все, дошел до тупика. И сейчас, пожалуй, соберу мангальчик. И скоро поедем назад. Ну вот, все, такие дела. Удачи, пока. Ну чё, вот так вот затусуем. Прикольно. Ледышка. Но дико затратно в плане ресурсов это всё. То есть мы за каждый день зимой сжигаем дров. Это просто дохера, не знаю, 50, 60, 80. Зато мы умудрились прогреть дом с минус 10 до плюс 30. Как вообще такое? Настолько она, сука, ледяная, что пальцы прям мгновенно прилипают. Мы сейчас почистили дорожки, вая. Потом поскидывали снег с крыш, все дорожки снова замело. Как замело, сами же закидали. И заново пришлось чистить. Но, к сожалению, такой вот алгоритм, он почти всегда. Че по кабеби? Вкусно поела. Ланзи. Ты замерзла ночью? А сколько раз просыпалась? Много, еще ты ходишь, топаешь утром. Я же сплю. Понятно.
Мы просто вломились в дом, нашли. У меня новый ботинок. Ты как Кенни. Доход как 2 года, $6. Да, Майя. О, опять это мы. Давай, давай. Моноспарк. Заебала. Ова. На, Майя. Старый дед.